Здравствуйте, друзья! Я приветствую вас на своем канале. Сегодня мы с вами произведем распаковку и сборку фрезерного станка с ЧПУ CNC 3018, который был заказан мною в Китае. Данная модель также имеет возможность производить лазерную гравировку на различных поверхностях, так как в комплекте станка имеется лазерный модуль. Стоимость такого станка около 27 тысяч рублей. Ссылку на продавца я оставлю под роликом. Итак, приступим. Так, что у нас в комплекте? Набор крепежа. Здесь также находятся шестигранники, ключи, все необходимые. Ось Z. Подача высокооборотного двигателя вверх-вниз. Сетевые переходники. Высокооборотный двигатель. Патрон для зажимания фрезы. Лазерный модуль. Блок управления станком. Электронная часть. Провода с разъемами. USB кабель. Защитные очки, набор фрез. Также в комплекте имеется флешка, на которой есть инструкция по сборке станка. Но я думаю, наглядно все же будет поинтереснее посмотреть. Так, кабель сетевой, блок питания, пульт управления. Далее у нас идут части каркаса станка. Обратите внимание, корпус выполнен из алюминиевого сплава. Толщина около сантиметра. Станок полностью выполнен из металла. Я имею в виду корпус. Столешница. Здесь у нас находятся вингайки, направляющие, части каркаса, двигатель оси X, двигатель оси Y, подшипники. Приступаем к сборке.
После того, как вы собрали каркас станка, необходимо соединить блок управления с двигателями осей X, Y, Z и шпиндель. На блоке управления имеются следующие разъемы. Разъем подключения лазерного модуля, который идет в комплекте также. Разъем подключения высокооборотного шпинделя. Это разъемы для подключения двигателей осей X, Y, Z. Также здесь имеется кнопка включения-выключения и кнопка сброса. Это разъем для подключения пульта ручного управления, который также имеется у нас в комплекте. Это те разъемы, которые необходимы нам в данный момент. Ставим шпиндель и подключаем все разъемы к блоку управления. Подключаем блок питания. И пульт. Далее необходимо смазать вингайки и направляющие. В комплекте также идут две вот такие вот ручки. Их необходимо прикрутить на торце вингаек. Одну вот здесь вот с этой стороны, вот. Другую вот здесь вот спереди. Передней части. Как-то не странно, в комплекте не оказалось мне необходимого шестигранника. После того, как вы все это сделали, ваш станок может считаться собранным. Дальше уже необходимо работать с программой. Но мы сделаем это в одном из следующих видео. Если вам понравилось видео, ставьте лайки, пишите комментарии. До новых встреч!